Привет! Сегодня в Центре досуга и отдыха проходил фестиваль современного молодежного творчества «Свежий, ветер». Ребята выступали в разных категориях – рок, рэп и брейк-данс. Мы побывали на этом фестивале и видели все своими глазами. Давайте вкратце посмотрим, как это было. Снова ловишь ветер, с ним летать легко. Ты остановишь время там, где очень высоко. И здесь, конечно, ближе самый звездный час. И все как будто знают, почему сейчас. В небе ярче солнце светит, и все звонче голоса. Это снова ветер, свежий ветер, поднимает паруса. Те, кто лучше всех, те, кто любит смех, те, кто дома не сидит, а участвует, творит. Так вперед, труба зовет, ведь весной всегда идет самый лучший на планете, долгожданный свежий ветер. Все, что пока не знаешь, спросишь у весны. О чем всегда мечтаешь и откуда эти сны? И позитив, и море вдохновения. Лови секунды и мгновения. В небе ярче солнце светит, и все звонче голоса. Это снова ветер, свежий ветер, поднимает паруса. Те, кто лучше всех, те, кто любит смех, те, кто дома не сидит, а участвует, творит. Так вперед, труба зовет, весь весной всегда. Да, нас пригласили сюда в отдел по делам молодежи выступить на фестивале «Свежий ветер». Он юбилейный, проводится уже в 10-й раз. Вот. Ну, мы группа Ньютон, мы участвуем в этом фестивале уже не один раз, но вот в 2013 году мы выиграли этот фестиваль в номинации Light Rock, так как нам улыбнулась удача. Ну, очень рады были поучаствовать здесь сегодня, потому что наш Динской район нужно как-то поддерживать в развитии культуры, в развитии такой вот молодежной политики, которая, мне кажется, очень необходима сейчас для молодежи, чтобы она чем-то занималась, а не просто там гуляла. Хотим поблагодарить всех участников, организаторов и зрителей за этот замечательный фестиваль. Было круто!